Эй, слышь, Аким, кто-то дергал за спальный мешок. Иди, попрощайся с корешом. Над обрывом речки, вон в шестом дворе могилка, болеющая обрубками корней, со свешившимися с бруствера кисточками брусники и уже бесцветными, будто жеванными листьями. Морожки. Некрашенный гроб косо стоял на сырой суписи и на рыжих комках глины, выкаленных снежного пласта. Непривычный нарядный прибранный в белой рубахе с синтетическим галстуком на шее смирно лежал в гробу Петруня. Волосенки за сезон хорошие, зачесанный вверх. Обнажил чистый, незагорелый под шапкой лоб. Даже баки косые кто-то изобразил покойнику. В отряде есть на все мастера.